С детства знакомые истории. Любимые герои. Ты принцесса? И настоящее волшебство. Ему надо лишь верить в свою удачу. Принцесса на горошине. Я хочу жениться на той, которую полюблю. Не хочу даже слушать об этом. Вот твоя горошина. Новое платье короля. Платье. И все же мне нечего надеть. Мы увидим новое платье в день рождения короля, но оно должно быть невидимое. Тот, кто глуп, не увидит. Мы его сошьем как будто. Как будто? Верь мне. Дьявол с тремя золотыми волосками. Сам черт, что ли, играет на скрипке? Твои настоящие родители утверждали, что ты счастливчик. Попытай счастье. Принеси мне три золотых волоска дьявола. Девочка со спичками. Тот, кто боится, ничему не научится. О рыбаке и его жене. Я вовсе не Камбала. Сказал, что он заколдованный принц. Жена говорит, мне стоило чего-нибудь попросить. Камбале ничего не стоит сделать побольше. Дворец так дворец. Русалочка. Лучшие волшебные сказки ждут вас. Ведь счастье — это единственное, что множится, когда им делятся.